Прощається з загиблим бійцем батальйону Донбас, щойно спілкувалися ми з з штабу самооборони Запорізької області, бійця забирали з Карловки, подзвонили сепаратисти, сказали, що є тіло. І якщо на відкритій машині Запоріжжя прийде чотири людини без зброї, з білим прапором віддадуть цього слова дотримання. Я вижу там э, голову, штаба самообороны области э, Сергея Тяунова. Сейчас попробуем у него еще раз запитать. Сергей Николаевич, еще два слова, там эфир прямой. Как раз расскажите, когда забрали тело, и вот ситуацию, когда позвонили сепаратисты и сказали, что отдадут, если будет четыре люди на открытом автомобиле. Позвонили сначала дочери э, о том, что предположительно отец ее погиб, и тело находится в Карловке. Она обратилась к нам. Мы по тому телефону, по который остался у дочери, связались с ними. Они поставили условия, чтобы была открытая машина. Не более четырех человек в машине э, с белым флагом, ну естественно без оружия. Ну и гарантировали, гарантировали безопасность в случае, если мы соблюдем их условия. Мы выехали туда, приехали к ним на блокпост. Они показали, где находится тело. Причем тело больше суток лежало. И э, эти люди, которые называют себя христианами, даже не, не удосужились его просто чем-нибудь накрыть. После этого они сказали, что есть еще несколько тел в округе села. Все, что могли, мы в округе прочесали. Огороды, посадки. Никаких больше тел погибших там нет. И по той информации, которая есть, на самом-то деле и не было. Потому что ребята воевали нормально. Они всех своих забрали. Так, как это положено военным. А стосовно загибло про него, какая информация с Ему 61 год. Он майор еще советской армии, пограничник, доброволец батальон. Тивнов, штаба штаба с батальоном. Сергей Тиунов, ваш штаб ⁇ самообороны области. Сейчас ⁇ штабу штаб ⁇ прощается за І После этого он будет похоронен, но не в Запоріжжі, а в области цели.